Бог сказал Авраам, возьми твоего сына, делай мне жертву в этой горе. Какая реакция была Авраама? Вот это такая. Я хочу понимать это урок. Какая реакция была у Авраама, когда Бог ему сказал, иди делать эту жертву сына, который ты любишь. Делай мне жертву твоего сына, который ты любишь. Какая реакция была у Авраама? Давай мы посмотрим это урок, который мы изучаем сегодня. Какая реакция у него была? Как вы думаете? Что Авраам сделал? Если бы на месте Авраама, какая реакция у вас бы? У вас, если Бог вам будет сказать сами то, что очень дорого для вас, и Бог говорит, что то, что дорого для вас, я хочу, чтобы вы мне отдали как жертву для меня. Как вы будете реагировать? Давай мы посмотрим сейчас, что нас мешает, что мешает нас грешить. Давай мы думать сейчас. Вера. А? Вера. Я бы не отдал бы своего сына, например. Ты бы не отдал своего сына. Спасибо, что ты говоришь правду. Понимаете, когда мы будем говорить правду, тогда Бог будет работать в наших сердцах. Если другие люди говорят, да, я бы давал своего сына, конечно, я бы давал своего сына, у тебя нету сына, потому говоришь, я бы давал. Человек, который не имеет сына, да, у него нету сына, говорит, что если тебе на место Авраама, что тебе делали, конечно, я бы дал своего сына, сына, когда у тебя нету ничего давать, если у тебя нету ничего давать, как, ну что, ты ничего не тираешь. Братья, смотрите на Авраам. Писание говорит, что, давай мы считаем 4 стих. 3 стих, 3-4 стих, давай мы считаем. 3, Да. Авраам встал рано утром, оседлал осла своего, взял с собой 2 из отроков своих и Исаака, сына своего, наколол дров для всесожжения и встав, пошел на место, о котором сказал ему Бог. Подожди, вы считаете то, давай посмотрим, давай мы посмотрим на урок. Писание говорит, что рано утро. Ты сказал, что если бы мне Бог сказал, возьми моего сына, я бы это не делал. Правда? Ты правильно сказал. Но Бог проверяет веру Авраама. Бог проверяет, кто является первым местом его сердца. Но Авраам доказал Богу, слушай, я люблю Исаака, но все равно ты на первом месте в моей жизни. Ты на первом месте, Господь. Писание говорит, рано утро. Он встал. Посмотри его вера. Дальше Авраам не посоветовал Сара об этом. Посмотрите. Авраам не посоветовал Сара рано утро. Авраам не говорил ночью. Сара, ты знаешь, Бог мне сказал, единственный сын, который у нас есть, чтобы я должен поехать, должен путешествовать в какой гора, путешествовать нашего сына. Почему Авраам это не делал? Он знает, Знал, что жена не даст. он знает, что жена может против говорить, Сара, Авраам, нет. То Бог побеждает Авраам. Это значит, что Авраам, он даже, он любит Бога больше, чем своего жена. Иногда есть мужчины дома, кто управляет, как наша пословица, украинская пословица говорит, что голова муж, а женщина шея. Куда шея хочешь? Что шея делает, да? Поворачивается. И говорит, слушай, ты муж, а я шея. А как шея хочешь, он так поступает. Поэтому я заметил, где семья, мужчина, женщина управляет, это не семья. Бог поставит мужчина без голова. И когда женщина управляет мужчину, это значит, что идол, Бог этого мужчина, это его жена. Понимаете?
Когда жена управляет дома, это значит, что когда жена управляет, что я имею в виду, жена управляет? Я имею в виду, когда жена всегда диктует свою условия, как она хочет. Она сказала, Саша, сегодня вставать. Я хочу делать то делать. Дальше он не беседовал своим мужем. Он сказал, так я хочу Саша, не делать. И говорит, хорошо, моя любимая, такая красавица, что я делаю, чтобы не было проблема дома. Братья, это идол. Урок Авраам. Авраам показал нам, что ни жена, ни сына не занимается больше места. Писание говорит, что рано утро это значит послушание. Авраам быстро слушался голос Бога. Понимаете, быстро. Он не думает, что давай я поститься. Может быть, это голос, который я слышал, это не голос от Бога. Может быть, это дьявола. Давай я еще буду поститься 3 дня, еще буду подумать, думать, поститься. Может быть, Бог поменяет свое решение. И вспомни, это пророк. И вспомни, это пророк Балак. Балак из Писания. Когда Балак, он хотел... Балак, или по-русски, я не вспомню, как это называется, Балак, по-русски, он хотел проклонить Израиль. Он хотел проклонить Израиль, и Бог явил к нему, говорит, что народ, Израиль это мой народ. Нельзя ехать проклонить народ Божий. Что он сказал? Бог ему сказал 1 раз, но все равно он хочет крутить направо, налево. Он говорит, давай я еще делаю большую жертву. Может Бог поменяет свое решение. Может Бог меня допускает. И потом осла. Бог говорит через осла к нему. Видите? Сравнивать Авраам с это пророк. Бог сказал 1 раз Аврааму. И рано утро он даже не покушал. Он даже не думает кушать. Он даже не думает, что давай попьем чай, давай мы кушаем. Писание говорит, рано утро он собирает свои вещи. И сына своего, Исаак, давай поедем. Мы пойдем. Для жертвы для Бога. Братья, это великий урок, что Бог уже научил нас сегодня. Испытание наше. Как брат уже сказал, это вопрос веры. Сколько мы доверяем Богу. Когда Бог будет являться первым месте в нашей жизни, мы можем Ему доверять во всем. Когда Бог будет являться первым месте в нашей жизни, мы можем слушаться Его полностью. Одна из причин, почему нам трудно исполняться Божье повеление, Божье заповеди, потому что Бог не является первым месте в нашей жизни. И все. И эта тема, это для меня, это для вас, чтобы мы научились испытанию. Братья, испытание это нормальное явление. Можно посмотреть жизнь Иисуса Христа. Писание говорит, давай мы читаем жизнь Иисуса Христа. Матфея 4 глава. Давай мы посмотрим Матфея 4 глава. Матфея 4 глава. Матфея 4 глава, давай мы читаем 1-2 стих. Пожалуйста, можно читать. Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения от дьявола. И постившись 40 дней и 40 ночей, напоследок залкал. Кто отправит Иисуса в пустыню? Кто? Кто его отправит туда? Сам пошел. А? Господь отправил. Не считайте это место хорошо. Духом в пустыню. Дух Святой.
Дух Святой сам говорит: Иисус, после того он принял водное крещение, и Дух Святой его говорит: Иисус Христос, иди встречаться с дьяволом, встречаться с искушением. Ты должен это пройти. Братья, что я хотел вам сказать, я не знаю, что сегодня эта тема Бог, то, что вам учили вчера. Братья, если мы хотим быть настоящими верующими, наша жизнь должна пройти испытания, искушения. Без этого вы не можете быть верующими. Видите жизнь Авраама. Сами то, что он любит, иди делать своего сына жертву для меня. Понимаете, что я хотел вам сказать? Авраам имеет волю. Авраам может сказать: Бог, я не хочу. И Бог ничего не делает. Но Авраам, он добровольно. Он выполняет заповеди Божьи. Почему? Потому что он любит Бога. Братья, признак, как можешь знать, что мы любим Бога? Человек, который говорит, что я люблю Бога. Любить Бога, это не только когда я буду хлопать. Иисус, я тебя люблю, мы будем танцевать. Это надо танцевать, если Бог дает. Если ты можешь танцевать на собрании, танцевать, слава Богу. Но это не признак, что человек любит Бога, когда мы хлопать, мы поднимаем руки на собрании. Признак человек любит Бога, это когда он по-настоящему пройти испытание твоей жизни, когда есть, когда Господь допускает испытание твою жизнь, чтобы поверять твое сердце, чтобы знать, ты любишь его по-настоящему, ты любишь его по-настоящему, ты готов служить Богу или нет. Понимаете, братья? Авраам говорит, что давай мы пойдем поклоняться Богу. Это то, что Авраам сказал своего сына. Давай мы читаем 5 стих, пожалуйста. Бытия. Где мы читаем? Бытия, 4 глава. Бытия 22. Давай мы дальше, мы смотрим дальше. 5 стих. Да, 5 стих. И сказал Авраам отрокам своим: останьтесь вы здесь с отцом, а я и сын пойдем туда, и поклонимся, и возвратимся к вам. Понимаете, братья, это первое место стихи говорит поклонение Богу. Давай мы пойдем поклоняться Богу. Братья, если мы хотим понимать, что такое поклонение Богу, это значит, что когда ты твою жизнь полностью отдаешь Богу, понимаете? Ты отдаешь все, то, что есть в твоей жизни, как жертву для Бога. Это называется поклонение. Бог, Авраам говорит, что он сказал своим остальным: пожалуйста, оставь тут. Я и своего сына, мы пойдем поклоняться Богу. Братья, настоящее поклонение Богу, это когда ты отдаешь все в твоем сердце. Настоящее поклонение Богу, это когда ты добровольно слушаться голос Бога, добровольно исполняться Божьей волей. Иисус сказал, когда эта женщина, она встречается эта женщина на колодце, самаританка, да, самаританка, он встречался с американцем, да, и в то время самарияне и евреи, они не имели общения вместе. Но когда Иисус общался с этой женщиной, и эта женщина задала вопрос Иисуса, он говорит, что в этой горе наши отца поклоняются Богу. Где можно поклоняться Богу сейчас? Иисус сказал, что Бог ищет настоящие поклонники, как Авраам. Потому что настоящие поклонники — это Авраам. Настоящие поклонники — это люди, которые отдают все перед Богом.
Я хочу быть настоящий поклонники, братья. Если вы хотите быть настоящие поклонники, которые будут поклоняться Богу, вы должны пройти испытание. Ваша жизнь должна пройти испытание. Если вы не хотите пройти испытание, вы не можете быть настоящие поклонники. Иисус сказал, Бог ищет настоящие поклонники, которые будут поклоняться Богу в истине и в духе. Что такое истина и духе? Слово Божье. Иисус сказал, мое слово есть дух. Истина значит, что ты, Бог говорит тебе через его слово, ты добровольно говоришь, Господь, как ты скажешь, так я буду делать. Вот это настоящие поклонники. Настоящие поклонники – это люди, которые добровольно слушаются голос Бога. Авраам сказал своему сыну, давай мы пойдем поклоняться Богу. До того мы заканчиваем, давай мы считаем дальше, пожалуйста. Бытия, считайте, пожалуйста, дальше. Считай 6, 8, до 8 стих. Какой 22? 8 стих, да? Да. Авраам сказал, Бог усмотрит себя. Считай 7, 8. 7, 8. И начал Исаак говорить Аврааму, отцу своему, и сказал, отец мой, он ответил, вот я сын мой. Он сказал, вот огонь и дрова, где же агнец для воссожжения? Авраам сказал, Бог усмотрит себе агнца для всевоссожжения, сын мой. И шли далее оба вместе. Понимаете? Если бы ты на месте Авраама, да, и Бог тебе сказал, то его сына, иди делай мне жертву. Потом вы идете на дороге, и сын уже знает своего отца, что когда отец всегда делает жертву для Бога, всегда есть агнца, постоянно. А это раз, нету никакой агнца. Уже на месте Исаак спрашивает, отец, где агнца? Если бы я не знал, Господь укреплял мою веру. Я не знаю, как я бы поступил, если я бы на месте Авраама. Я бы сказал Авраам, Исаак, он спрашивает, что ты буду агнца. Ты я тебя буду бить сейчас. Бог хочет тебя, я не знаю, почему Бог именно тебя хочет. Ну что я буду делать? Надо слушаться Господу. Авраам так не поступил. Потому что если бы Авраам не поступил, Исаак бы расчаровался, бы говорил, отец, почему Бог хочет меня убить? Ты уже мне сказал, что Бог такой добрый, хороший. Почему я? Но вот вопрос веры. Авраам доверяет Богу, что даже если своего сына, он его будет положил на жертву, Бог его восстановит. Но Писание говорит, что он говорит, что Господь усмотрит. Понимаете? Именно это, что я хочу понимать сегодня. Именно ключевая эта тема. Бог усмотрит. Понимаете, то, что нужен Авраам, это место, ему надо агнец. Но он доверяет Богу, что я буду слушаться Богу, и Бог должен усмотреть агнца своего сына за то, что ему, за жертву, которую он просит меня. Бог должен заботиться, Бог должен обеспечивать это агнца, который надо для этой жертвы. Братья, вот это вопрос веры. Мы доверяли Богу, что Бог может восполнить любое нужды в нашей жизни. Понимаете, для Авраама, он любит Бога, но он хочет слушаться голос Бога. Он верит, что Бог должен готовить агнца для своего сына. Он верит, что Бог силен. Он доверяет Богу во всем. Братья, какой урок можно научиться здесь? Мы можем доверять Богу во всем, только когда Бог является первым местом в нашей жизни. Мы можем доверять Богу во всем, когда
mi slušali, kada mi paslušasa его голос, когда мы ходим перед Богом послушание, послушание Слова Божьего помогает нам доверять Богу. Человек не может доверять Богу, если он ходит непослушание к Богу. Когда мы не слушаемся голос Божий, когда мы не исполняем заповеди Божьи, нам тяжело доверять Богу во всем. Потому что заповеди Божьи, которые мы видим, которые мы понимаем, которые есть. Но если в этом мы не доверяем Богу, что Он может нам помочь, исполнять Его принципы, которые Он дает нам, Его заповеди, которые Он дает нам. Как мы можем доверять Богу то, что мы не видим? Допустим, что я имею в виду? Если человек имеет грех, да, у него привычка, что он любит пить, или женщины, или любой грех, который нас порабощает. Если мы не можем доверять Богу, что Господи, это грех не должен управлять мою жизнь. Я хочу жить, чтобы угодно тебя. Если мы не можем доверять Богу, что Бог силен, дай мне силу побеждать этот грех, побеждать любой грех, любое обстоятельство. И как мы можем доверять Богу, что Бог мне будет благословить завтрашний день? Как мы можем доверять Богу в этом? Как мы можем доверять Богу, что Бог, Он будет заботиться все нужды, которые мне надо? Как можно это доверять Богу? Мы доверяем только Богу, когда мы ходим в послушание.